Переградной чернеет за кормой, тихо шумит над ним морской прибой. Песни Тимура Дзейтова в санатории крымского города Саки как лечебная терапия. Он поет о жизни, о родине, о судьбе. Слова, которые помогают справиться с трудными временами. Этот концерт народный артист не планировал. Тимур Дзейтов приехал в санаторий имени Бурденко, чтобы поправить свое здоровье. Лечился, занимался своими вопросами, и так получилось случайно. На рынок заехал, там купить продукты, и я встретил наших ребят, ингушей. Смотрю, они так кучкой стоят, их много, там в колясках, вот, и те, кто за ними ухаживает. И они меня узнали, обнялись, Тимур, что, конечно, жалко, что вот так вот. Но они духом не падают, крепкие ребята такие. И вот в разговоре Тимура, можно было бы там что-то там, концерт нам дать, что-нибудь, музыку, песни какие-то попеть. Я говорю, можно? Я говорю, попробуем, я сказал. За один день Дзейтов собрал команду из своих друзей и организовал обещанный концерт. По словам артиста, большую поддержку в организации культурного мероприятия оказал Хусен Чемурзиев. Он много лет проживает в Саки и является основателем благотворительного фонда «Братство». Занимается реабилитацией воинов-инвалидов и участников боевых действий. С аппаратурой и дуэтом помог саксофонист Руслан Чирчир, который специально приехал из соседнего города. В этом санатории проходят реабилитацию бойцы со всей России, в том числе из Ингушетии, Чечни, Дагестана. Многие из них годами не бывают на Кавказе. Этот концерт стал для них теплым воспоминанием о малой родине. Дзейтов исполнил песни как на русском, так и ингушском языках. Наверное, когда человек какие-то увечья, там, ранения, что-то такое получает, он, наверное, где-то думает, что он как-то вот пострадал, и он теперь все на заднем плане. А вот в свою очередь вот такие вот мероприятия, уделить им вот так вот внимание, да, их, они оживают, они чувствуют себя, что они в рядах, что они такие же люди, что они нужны обществу, естественно. Самое главное, духом не упасть. Этим спонтанным выступлением и отдачей бойцов и их родных, кто всерьез задумался о том, чтобы поехать туда вновь, но уже со своей аппаратурой и музыкантами. Зарема Ивлоева, Майрбек Миржоев, Магаз 24.